Всем привет! Сегодня я снова зашла в Сенсай. подавлюсь осеннюю коллекцию. И встречает нас ось такая милая косуха. Коштует она 999 гривен. Дуже классная. Колер тэш тоже классный. Ось такие блузочки по 219 гривен. Ось такого бурякового колеру. И все такая. 459 гривен. Ось вот такие косухи. девяносто 999 гривен. Ризного розмена. О, еще одна косуха дуже прикольная. Колер такой классный. Осенний, коричневый колер. А, товара очень мало. Мабуть, еще не было завоза. И зараз я мерю вот такую коротенькую косуху белого колера. Коштует она 499 гривен в акции. Мабуть, остальный розбер, дуже маленький. Но она мне дуже сподобалась. Дуже-дуже такая тепленькая, коротенькая. правда, шорты мне не дуже пасует. Ну, ничего, джинсами завышенной талии буду носить. Ось такая, дуже классная. Ось еще одна косуха, теж сподобалась. Дуже сподобался колір, теж маленькая, 699 гривен. Ну, теж классная вообще. Классно смотрится. Ну, мабуть, возьму билу. Вот такие курточки, Типа плащовка, материал 899. Ось вот такая оранжевая. Сколько она? 519 гривен. Ось такая. Бампер такой. Прикольный. 399 гривен. 44-го Большеватый. Ось такая сукня. Думаю, что хочется надеть на рот. 219 гривен. Ось такое пальто. 1299. Рубашки. Вот такие пиджаки. Но пиджачки шестерон. 690 гривен. Еще есть еще вот такая косуха. 389. Сара старишечка. 459 гривен. Вот такая курточка. Вот такие без рукавочки. Коштует 599 гривен. Вот такие. Цвет такой осенний. Это уже зимовая коллекция. Вот такие без рукавки. Вот такой тренч. Шестьсот шестьдесят девять гривен. Без рукавочки. Восемьсот девяносто девять. Вот такие мишки Тенди. Девятьсот девяносто девять гривен. вот 899. Хотела я подничку бурякового колеру на сайте бачила. Такого нема, есть вот такие серого колера, но что-то они дуже великие. Спиднички коштуют 599 гривен. Сейчас вообще не ничего вот такие милые вязаные свитерочки. Ага, размер S 459 гривен. Но они такие классные. Одягу очень мало. Завоза еще не было. Дуже много футболочек. Вот такие блузочки. резные по 599 гривен. Вот такие костюмчики я уже мерила. У меня есть примерочка на моем канале. И зараз щось выберу себе. Вот снова такие. Вот такие брючки бурюкового колеру зауженные снизу по 599 гривен. Поднимемся далее. Жесть. Вот такие лосины. Хочу примерить такие спортивные с видшотом. По 459 такие лосины. Вон и тут Рисный, ось такие то что тянутся, черного кольору. Вот даже, ось таких шортиков по 219 Ой, я хочу посмотреть, ось такие волоски. много мальчик. Сейчас в в Топ по 149 гривен. Футболочки по 169 крем ось рожева футболка. Я дуже долго его и искала. 359. Но я, она, есть такая, но с какими-то пятнышками она одна завышилась Такие сукни. Коротенькие. Бирюкового колеру. Сколько они коштуют? Сейчас 339 гривен. Тут у нас распродажа. Вот такой, да, Даринка Ось выбирает здесь. себе. Вот такие детские милые рубашечки, 339 гривен. Уже богато обуви. Таких как Босоножки Вот такие балетки. Вот такие балеточки милые. Даришка. Даринка гимнастику показывает. Mm -hmm. Что еще? Тоже всего много. Вот mm -hmm. такие балетки. Сколько они стоят? 269 гривен А вот такие по 100 гривен Очень много котов Вот такие разные и цены 169 гривен у мене есть ось такие белые кеды. Я в прошлом роті замовляла через додаток на сенсай. дуже поганого качества. Я один раз постирала, один раз одела, постирала и все. Они у меня лежат дуже-дуже поганого качества. Ось такие милые кеды, теж классные э, кроссовки, ось такие, теж прикольные. Зараз поделюсь, скильки вони и коштует. 799 гривен. Вот такие кроссовочки. И есть ось вот такие кеды. ось вот такие с бабочкой. Два роки тому я замовляла все кеды. Точно через додаток. Дуже классные. Девчатка, кто бачит, то я стирала. 359 гривен вони коштують. Я стирала несколько раз через стиралку то дуже класного качества. Ось такий дуже класний 339 гривень мені сподобалось. Дуже прикольні 699 такі кросовочки, теж класные. Багато рюкзачків. Ось такі до школи. Оскільки вони коштують, зараз подивимося. 799 рюкзачок. Да, Дарисочка. Я вам покажу, что я хочу купить. Я... Х... Мне захотелось уже сильно ось такое косуха. <связь> У нас сейчас 499 гривен. Вот такая рукавочка для Даринки. В садочек. 459 гривен. Ось такая кофточка для альбиночки, теплая. 659 гривен. И сейчас покажу еще кофточку. Дариночка, Дарина. Ось такая, 99 топ. И для альбинки 149 гривен. Ось ци, все мои покупочки товара очень мало, выбора вообще не мая. Так что, что смогла, то выбрала. Детячего одежды богато, дуже богато для маленьких деток, а для дорослых, для подросткового дуже мало. И заканчиваю я свое видео ось такой дуже милой коллекции, осенней коллекции, це баночки, грибочки, горбузы, дуже все мило, радует душу. И ось такие пледики, це получается пледик и шкарпетки с горбузом, такие коштует цей наборчик 389 гривен, дуже милый, дуже богато декораций. Все гарно, гномики, гарбузики дуже дуже всього багато. Широ дякую, що подивились моє відео. До скорых зустріч. побачимся в наступному відео. Всім пока, целую, обнімаю до скорых зустріч.